Ну, вот специально положил дровишку на пороге портала, да, дым затягивает, но на улице штиль. Вот неизвестно, как будет ветер себя вести. Поэтому еще вот сейчас 8 рядов трубы и 8 рядов выдры. Ну, считай, 16 рядов труба. Наверное, все-таки еще надо, ну, хотя бы рядов 6 положить. А так, ну, затягивает туда внутрь. То есть ничего тут не выходит. Но вот желательно сделать. Это завтра.